Отлично, отлично, складываем все. Так, таскаем доски. Да, Вань? Да. Таскаем доски и складываем. Складываем огромный. А мне нравится такая работа. А вот тут как будто бы вход, как будто бы мы шалаш. Да, такой шалаш опасный. Можно кабана на вертеле. Ага. Пап, ты проткнул одну ногу, а тут все тело можно проткнуть. Да, вы аккуратнее, ребят. Срывается сюда. Вы так особо тоже не закладываете, потому что воздух должен быть для костра, иначе он может не загореться. Да. А потом кто-то к нему подойдет и... Полусонный, Настоящий пионерский костер будет. Да. А мне нравится такой домик. Туда можно... Опасненький. Да, с гвоздями. Да, с гвоздями. Главное, чтобы эта вся конструкция не развалилась. Не, ну как она развалится? Надо с каждых сторон. А потом... О, кушала. Она бухать должна вот свалиться. Вау! Вот, мы сейчас быстро тут четвером управимся, да? Да. А так бы, если кто-то один снимал, а все остальные... Здесь будет полох. Да? Бензин. Да, надо бензин, потому что они не сгорят. Слушайте, а сдалека вот не отличишь от чего. Главное, чтобы в серединке сгорелись. Вот здесь вот надо положить. Нет. Я все нашла. Гвоздей, конечно, у тебя тут будет куча. Коль. Это да. Ну да, придется потом залог собрать тачку и вывезти. Ага, будет еще немного обгоревших гвоздей. Блин! Забор какой-то старый, реально, уже хрупкий. А еще это долго будет гореть. Да. Да, это очень